Ну снова всем привет, сегодня четверг. Сегодня мы с Денисом приехали на налимы. К нему подойдем, пока он не выловил всех налимов. И батл сегодня. Сегодня пробуем червяк, живец, да еще и колбаса. Вот такая копченая. Кто кого сделает. Ну, конечно, все шансы у червяка. Наживка использовалась все время на налимы. Ну, посмотрим. Главная сегодняшняя задача — это обловить Дениса. Показать все-таки, кто тут профессионал. Так что закидываемся и ждем. Ну, Денис уже тут закинул. Скоро у него сломается фидер. Он не рассчитывал, что тут течение как... Что он тут... А, поймал живца, доедает. Вкусный? Очень. Да, как-то тебя тут скрутило твой этот. А сколько груз ты поставил? 120. Нифига себе. Так. Ну, двина пошла у нас подниматься. Не знаю, сантиков, наверное, 30 точно уже поднялась. Хотя во вторник я приезжал, двина еще падала. Ну, заброшено 2 фидера моих. Ну, как 2 фидера? 2 закидушки. Ладно, не будем выпендриваться. Нет у меня фидеров. Есть у меня закидушки. Вот. И ждем налима. Есть? Да, вроде. Килограмм больше? Не, маленький. Блин. Трешка. А может в размер будет. Угу. Ну, уже ничего. 35 есть. Смотри, еле-еле за губу, да? Да, за верхнюю. А рулетка есть? Нет. А как ты так без рулетки? А, ну у тебя билета нет, зачем все рулетки? Точно. Ну да. Не, ну тут уже зачетный. Так, ну у меня тоже поклевочка. Темно, конечно, тут. Щавлик. Карапуз. GoPro снимай видео. Так, ну, совсем он маленький. Сейчас мы его отцепим и отпустим. Клюнул на червя. Колбаса сегодня в батле проигрывает. Придется ее уничтожить. Может, подсунуть Денису, она то старенькая уже. Пускай он посидит в кустах, а не ловит налимов моих крупных. Давай крючок. О. Так, все. Отпускаем. Отпускаем налимчика. Давай-ка. Куда ты заблудился, что ли? Не, нашел дорогу. Все, закидываем. Ловим дальше. Ну, обалденно. Не знаю, тепло так. Или что январь, или что дров я напилил, или костер разжег. Взял я сегодня Дениса, думал, он дров наносит, костер зажгет. А нет, 3 свитера он одел, говорит, все, мне нормально. Так что, ну, мы его не пускаем греться к костру. Сидит там в сторонке, я еще палку взял, отгоняю его. Ну, скоро он замерзнет. Январь же, да, Денис? О, кто-то... О! Ага. Но. Сильно такой же, бля. Такой, да? Тяжелее даже. Там травы у тебя рулон. Ну, может и такой же, да? Нет, чуть поменьше. Чуть поменьше.
тебя мерки нету? Не. Ну, есть у меня этот пенал на 25 сантиков, надо прикладывать тогда. Песочек, ручку. И берем. Еще раз надо. Вот. Где моя волшебная палочка? Пацанская. Ух ты, как ты его обидел. Ты как ты зажрал, братан. Ну, по самые гланды. Да, тут вообще финиш. Пенала твоего. Пенал есть. Померить? Давай, да. Если его нету, я отрежу, просто отпущу его. Давай померим. Так, где мой пенал? Удушки. Ага. Так. Так, ну вот тут 25-26 сантиметров здесь. Ну, не, вряд ли тут будет. Так, нос. Тут вряд ли 10 будет. Ну, А тут хотя, 10. может быть, похрен берем. Да. Тогда мы Но отрежем. все равно ты ж его замучаешь. А то видела бы это Грета, как ты обращаешься с налимами. Она бы не пережила бы. Да, ну придется Денису, наверное, толкнуть незаметно. Двину, он всех налимов выловит. Вот такой. Черт, как обычно, все запутал. Ну что ты, иди сюда, отпустим тебя. Холодный. Как жаба. Так, ну вот такой налимчик. До килограмма не беру даже. О. Приятно очень грузило, цепливается от дна, отрывается. Ну, да. Шкет. Даже поклевки нету. Ну, не зажал, наверное, да? Не, вроде видно крючок, все хорошо. Не, все хорошо. Забыл, Да, блин, какая наживка, такой налим. съел все. И в саду. Вова в садок поплыл. Ага. Ну, так неспешно, да, уплывают они? Да вообще даже не может, чтобы зазвенел колокольчик. Да. Он мелкий. Да, ну как видим, новичкам везет. Вишки кончились, надо подкинуть, пока у нас не клюет. Конечно, рыбалка с Денисом мне не очень понравилась, потому что не может рыбалка нравиться тогда, когда тебя облавливают. Но одно радует все-таки, что вез я его в 6 вечера, было темно, и дорогу назад он не запомнил. Посмотрим, когда он выберется с этого гремучего леса. Тогда и посмеемся. Ну да, фрикцион тут действительно у тебя проскакивает. Вован, я твою рыбу поймал. Случайно. Да. Ну, вот цепится нормально. Оп. Да, нормально цепится. Заглотил. Опять Грета будет недовольная. Оп. Живца назад. Назад. Ну все, пускай он кушает, растет. Так, ну Денис хвалится фидером, говорит, аккуратно, не сломай, 60 евро стоит. Говорит, это мой первый фидер. А мой первый фидер был из орешника.
Хороший, надежный был. И стоил он бесплатно. У кого был фидер из орешника первый, ставим лайки. Не забываем. А у кого был фидер первый за 60 евро и вылавливает моих налимов, тому ставим дизлайки. Так, ну, для рыбаков информация. Двина начала подниматься со вторника на сегодня. Сегодня у нас четверг. Поднялась где-то сантиков на 20. Да, что я был с псом во вторник на рыбалке, уже те ямы, что он копал, затопило. Так, ну и улов. У меня сегодня как бы неплохо все. Вот столько я наловил. Хорошая рыбка. Ну, 2 налима сегодня Денис забрал. Я, конечно, отпускаю до килограмма всех, но он пожадничал. Вот. Так что все, всем пока. И мы собираемся и уезжаем. Что, ты отпускаешь? Ну, молодец, отпускай.